Всем привет! С вами Кинки. Сегодня появилась новая клубника, и можно ее есть и загадывать желания. Если кто ее не ел, покупайте смело, она уже созрела. Берем клубнику, отрываем хвостик, берем сахар, макаем ее, берем 5 клубничек. Все-таки она вкусная, я ее уже пробовала. Она очень вкусная и, немножко кислая. Вот наше блюдо готово. И всем приятного аппетита. Пока!